Росією ширяться протестні настрої. Проти можливих фальсифікацій на виборах, а якщо бути відвертими, то проти пожиттєвого правління Путіна об'єдналися люди з різними, часто протилежними поглядами: від комуністів Зюганова до ультраправої вуличної опозиції, від відомих і впливових політиків до тих, кого іронічно називають мережевими вражками. Серед цих протестних рухів трапляються люди і об'єднання з досить цікавими, незвичними, в тому числі й для нас, українців, поглядами. Одним из таких и е активист руху Русь Украина, российский христианский журналист Александр Шведов и его однодумец. Я представляю немножко другое направление, это именно вовлечение в, будем говорить, в политику уже на уровне действий, на уровне каких-то акций уличных, скажем, согласованных или не обязательно согласованных. Речь идет о концепции, согласно которой украинцы, проживающие в России, являющиеся формально гражданами России, но тем не менее патриотами независимой Украины, могут принять участие в скажем так, выработке политики новой России, в изменении ее в том направлении, чтобы Россия наконец перестала представлять угрозу для всех ее соседей, в том числе для Украины. Расскажите, пожалуйста, как вы были инициатором поднятие флага украинского, украинских националистов в России. Это, можно сказать, уникальный такой случай, и он, как по мне, влечет за собой ну, угрозы определенные для вас, как для активиста, как для патриота. Но давайте я немножко такое отступление сделаю. Вот когда развалился Советский Союз, он почему развалился? Потому что в национальных республиках на окраине возникли патриотические движения, которые, в конце концов, сумели создать независимые национальные государства. Однако в России этого, как мы знаем, не произошло. Более того, если, скажем, в Украине, украинские патриоты, националисты и интеллигенция представляют собой в общем-то одно, ну, скажем так, ну, не то чтобы единое целое, но близкие позиции, то скажем, в России интеллигенция, как правило, негативно относится к тому, кого называют, так называют ну, скажем, российскими там, патриотами, которые организуют русские марши и все такое прочее под черно-желто-белыми флагами. То есть, почему-то в России национальное движение, оно в, каче... в маргинальном качестве возникло. Вот это противовес всему тому, что происходило в других республиках бывшего Союза. Почему? Вот этот анализ очень важен. Это связано с тем, что на самом деле так называемые русские марши, никакими русскими маршами, которые организуют националисты, не являются. Это э, во многом имперские марши. То есть за сохранение имперской формы России, то есть не национальное государство, а именно империя, каковой по сути она является еще со времен Орды, то есть татаро-монгольского нашествия. Вот. Соответственно, здесь надо выделить, то есть настоящий русский... Патриотизм, я бы, причем если вы будете переводить слово на украинский, то мы будем говорить русский, не, не российский, але русский патриотизм. Вин. Это идея о том, что русские, русские, не россияне, а русские, мусят иметь свою национальную державу. Але, это абсолютно в протилежностьи до российской имперскости. Вот. И э, моя деятельность, которой я занимаюсь, это именно помочь осознать вот эту разницу между русским и российским. Хорошо, что в украинском языке существует два слова. Поэтому я говорю, что я русский патриот, то есть э, я осознаю, что духовная родина наша – это Единая Русь, это Киевская Русь, это русская держава княже, княжеской дубы, так? Вот. но никоим образом не нынешняя Россия которая на самом деле своим имперским жалом, имперским ядом отравляет все, что находится вокруг нее, и старается захватить эти территории. Я считаю, что поскольку Украина, современное независимое государство Украины, является подлинным наследником именно вот Киевской Руси, не зря же патриарх Филарет, да, патриарх всея Руси Украины, то настоящее русское русское, да, русское национальное движение, это является движением русских патриотов, которые сейчас в наибольшей мере представлены именно в Украине. Uh -huh. Это полная, это полная тому российскому свиту, что его намахается накинуть, например, патриарх Кирилл. Мы с ним полные и абсолютные антиподы. То есть мы антиимперцы. И в этом случае я считаю, что именно флаг воюющей, борющейся независимой Украины, то есть червоно-черный прапор, это есть справжний прапор русских патриотов, то есть украинских патриотов у современной России. Что мы имеем на увазе? Я ну на жаль, я є політичним песимістом. Я вважаю, що Росія вона мусить бути трансформована для того, щоб не бути загрозою для всіх своїх сусідів, щоб уникнути тієї імперської отрути. Але на жаль, я вважаю, як песиміст, що як цілісна держава Росія буде трансформована не може. Якщо бути імперський центр, яким зараз є Москва, то не має жодного значення. Як буде прізвище того президента, що буде знаходитися в Кремлі? Чи то буде Путін, чи то буде Навальний, чи то буде хтось ще? Але це завжди буде загроза для загроза для сусідів, в тому числі загроза для України? Я вважаю, що Росія мусить бути трансформована у конфедерацію держав. Без жодного імперського центру, який перебирає на себе усе повноваження, самочинно перебирає їх, але повноваження для координації якихось дій мусять бути делеговані вже від регіонів, які мусить бути незалежними такими незалежними державами. Розкажіть, ласка, а в громадських ініціативах і публічних акціях в рамках предвиборної кампанії будущого президента Росії. Ну, вы знаете, что 4 числа будет голосование. Я думаю, что в ночь на 5 уже будут объявлены какие-никакие результаты. Соответственно, вечером 5 числа собираются. Мы уже знаем, что будут массовые фальсификации. Мы знаем, что Путина будут вытягивать на победу в первом туре. И поскольку реальный рейтинг Путина, да, он действительно большой. Я, я готов согласиться с тем, что может быть он даже наибольший больше всех кандидатов. Но ни в коем случае он не натягивает. Наполовину. Поэтому для того, чтобы выборы были честными, на мой взгляд, совершенно необходим второй тур. Дальше посмотрим. Но поскольку уже с фальсификацией будут и даются установки на победу в первом туре, соответственно, общественные инициативы это сетевые, будем говорить, инициативы по выводу тех, кто не желает мириться более с фальсификациями, кто не желает мириться с незаконным захватом и удержанием власти путинской кликой. Соответственно, люди будут выходить на улицы и площади Москвы и других городов России. Что будет дальше, посмотрим. Нет какого-то единого центра, и очень хорошо, что его нет, потому что, я думаю, как сказал в свое время сам тот же Путин, кто нас обидит, трех дней не проживет. Замечательные слова, политик прекрасно говорит. Мы хорошо понимаем, что будет с тем кандидатом. Но тут отравлением таким пищевым, как Ющенко, не ограничится. Я думаю, там сразу разберутся. Вот. Поэтому инициатива наша сетевая, и в том числе русское антиординское движение, украинской мовы русский антиординский рух, самый русский, а вот мы принципиально создаем его как сетевое движение для того, чтобы не было главного человека, но ну, потому что битой по голове ударить, и на этом вопрос будет решен. Чтобы так не было в целях нашей же безопасности, у нас принципиально нет координаторов вот у нас объединяет идеология, объединяет патриотизм, любовь к нашей родине, к Руси, к Руси Украине, вот, но не согласие с российской имперской политикой. Как на ваш взгляд, возможно ли в России развитие общественного вот такой волны протестов, как были в Украине в 2004 году? Развитие волны протеста возможно, но сейчас современная Россия отличается от Украины 2004 года тем, что у нас нет, в общем-то, своего Ющенко и нет Тимошенко, то есть людей, которые находятся почти на самом верху, но в то же время находятся в противоречиях с правящей элитой. То есть все кандидаты в президенты, остальные, кроме Путина, ну, например, Зюганов, что Зюганов может быть российским Ющенко, я очень сомневаюсь в этом, вот. но тем не менее у него достаточно высокий рейтинг. Вот. Или тот же Прохоров, я не знаю, выйдет ли он во второй тур, то вероятность этого не очень высока. Но вот, вот в этом отличие очень существенное. Кроме того, к сожалению, как в свое время ну, Кучма писал книгу Украина не Россия, а, соответственно, Россия не Украина, Путин не Кучма. И вот так спокойно сдать власть и удалиться в конче Заспы, или где он там находится. В общем-то, боюсь, что Владимир Владимирович Путин на это не согласится. Хотя, честно говоря, в целях сохранения человеческих жизней и сказать, чтобы не пролилась кровь, лично мы считаем, что это был бы оптимальный вариант. Погляди пана Шведова надзвичайно цікаві і мають право на існування. Хоча, наша думка, Києву ще зарано слугувати об'єднавчим центром для частини території нинішньої Російської Федерації. Спочатку треба об'єднати всю Україну, що теж дуже важко, поки в сьогоднішніх кордонах і за нинішнього політичного устрою існує Росія, а там майбутнє покаже.